Я был рекрутером в одной из больших клиник города Киева. Вот, и я запомнил один из таких умиляющих случаев. И молодые врачи, пожалуйста, не ошибайтесь так, как сейчас будет описано, да, и не говорите так никогда на своем интервью. Пришел ко мне пациент, я искал травматолога, вот, достаточно такой молодой, не молодой, ну, средних лет, там, да, до тридцатки травматолог. Нормально у нас клиника, сеть клиник, да, там, стационар, то есть, там, как бы, ну, у нас более-менее приличное заведение. Когда я ему интересуюсь, дружище, а что тебе надо для работы, чего ты хотел улучшить, там, и так далее, то он э, начал рассказывать такие вещи серьезные, да, он, грубо говоря, говорит, не хватало бы построить, конечно, еще приемное отделение построить, завести туда КТ, МРТ, полный комплекс диагностики, скорую организовать для его комфортной работы. Ну вот, я, конечно, это все выслушал, сказал, что да, ваши советы очень полезные, и цены, больше с этим человеком мы не созванивались. Поэтому, ребята, пожалуйста, когда вас интересуются, она как вы видите, что вам необходимо для работы, ну не надо, надо говорить, что по факту вам необходимо. И вы надо оценивать вообще место, которое, куда вы пришли. Грубо говоря, вы обратились в деревню да, или в маленький городок вот, и говорите, давайте построим тут космодром вот, для того, чтобы я летал на ракетах. Дружище, никто на ракетах не летает, тут, дай бог полетят на, на кукурузники. Поэтому, братцы, я вас очень прошу, обращайте на это внимание.